етері Суспільного тема Дня Крим. В студії з вами ведуча Лариса Волошина. А говорити сьогодні ми будемо про права людини в окупованому Криму. Найбільшу за 3 роки кількість порушень прав людини на справедливий суд – 692 випадки. Було зафіксовано українськими правозахисниками в окупованому Криму в 2019 році. Про це йшлося в доповіді, яку сьогодні в Києві презентували представники Кримсько-татарського ресурсного центру. Це на 40% більше, ніж у 2018 році. Тоді було виявлено 492 порушення. Та на 34% більше, ніж у 2017-му. Тоді це було 515 випадків. Майже 3/4 порушень прав людини на справедливий суд минулого року в Криму, а саме 503 випадки, припадають на долю кримських татар. Які порушення прав людини в Криму відбуваються частіше? Які дані по роках фіксує статистика? Та чи можна вберегтися або принаймні зменшити наслідки порушень з боку окупаційної адміністрації? Про це все ми поговоримо з нашим гостем. Сьогодні у нас в студії голова Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескандер Барієв. Вітаю вас, пане Ескандер. Добрий вечір. В сьогоднішній доповіді вона докладна, вона показова. В ній є багато підрозділів. Я просто зацитую вижимку. Це саме про те, про що говорилося, що в 2019 році ваш центр зафіксував 86 обшуків, 157 затримань, 194 допити або опитування, чи так званої бесіди, 335 випадків арешту, з яких 43 арешти за новими кримінальними справами, 33 винесених вирока щодо політв'язнів в Криму, 252 продовження терміну утримання під вартою, а також відомо про 578 випадків порушень прав на справедливий суд, 90 випадків на найвищий досяжний рівень фізичного та психічного здоров'я і 69 випадків етапування політичних в'язнів. От це така вижимка за рік. На ваш погляд, про що свідчать всі ці дані? Яка динаміка? Для того, чтобы четко понимать все эти процессы, чтобы видеть саму динамику, мы поэтому впервые, в принципе, разработали, потому что у нас раньше были попытки создать некий такой график. Мы взяли данные, и мы демонстрировали сегодня на пресс-конференции, мы создали такой график, который называется «Сравнительный анализ за 3 года». Вы видите графики оранжевого цвета, такого вишневого цвета или малинового цвета, вернее, и синего цвета. Синий цвет – это у нас 2017 год, 2018 год – это малиновый цвет, и оранжевый цвет – 2019 год. Здесь мы можем уже видеть общую картину за 3 года. Почему мы взяли только 3 года? На самом деле у нас есть определенная информация по 2016, по 2015, 2014 году, но мы на тот момент не собирали, четко не дифференцировали или четко не систематизировали, вернее, даже будет правильно сказано, по тем категориям, о которых мы говорим. И вы назвали часть категорий, это, конечно же, основные категории: обыски, задержания, допросы, аресты, право на справедливый суд, право на здоровье и этапирование. И вот, смотря на эту таблицу, мы можем увидеть, вернее, на эти графики, на эту динамику, мы можем сделать определенные выводы, что же происходит за 3 года. И мы почему, опять же, брали еще 3 года, потому что мы можем, ну, скажем, с ответственностью сказать, что мы знаем эти цифры, мы над ними работали на протяжении 3 лет, каждый месяц мы давали отчеты, каждые 3 месяца мы проводили пресс-конференции и обобщали все эти процессы. Ну и, соответственно, мы можем увидеть следующее. Вот если мы возьмем обыски, то, в принципе, небольшая такая вот амплитуда между обысками. То есть можно сказать однозначно, что, смотря на этот показатель, на эту категорию, мы можем сказать, что у оккупационной власти есть четкий план, есть четкая задача в год провести определенное количество обысков. И такое количество как раз-таки где-то вырисовывается, потому что цифры практически похожи, показатели. Если мы возьмем задержание, то здесь зависит от того, что, насколько активно население и что происходит. Ну и мы видим явно синий график, он поднимается наверх. Это связано, во-первых, с тем, что 2014, 15, 16 и 17 годы – это активная работа по запугиванию людей
людей для того, чтобы они не проводили каких-то акций публичных, не были активны. И, соответственно, еще задержания были связаны с теми акциями, помните, одиночные пикеты, они были в 2017 году, и поэтому 2017 год по численности он больше, показатели показывают большее количество, чем 18 и 19. Кстати, 18 более спокойный, в 19 задержания были связаны с московскими событиями и со сбором людей у Верховного суда Российской Федерации непосредственно в Москве. Соответственно, задержания и допросы, они связаны между собой, и поэтому цифры практически идентичные. Почему по допросам больше? Потому что кроме задержаний допросы могут быть еще при других различных случаях, когда могут пригласить на допрос родственников или близких жертв репрессий. И поэтому, опять же, 2017 год, он больше связан, конечно, с теми задержаниями, которые были. Аресты. Аресты здесь в данном случае это больше новые аресты. И, соответственно, мы видим, как и по обыскам, некое такое вот общее, то есть определенная задача, определенный план у оккупационных властей все-таки есть, судя по этим данным. Но мы явно видим уже расхождение права на справедливый суд. Вот здесь мы учитываем новые решения о новых арестах, так называемые незаконные решения так называемых судов, решения о продлении сроков и решения уже вынесения приговоров. И здесь почему 2019 год резко поднимается выше по количеству, потому что за это время идет принцип накопления, то есть количество политузников, которые находятся непосредственно в СИЗО, и которые им нужно продлевать сроки, нужно новых задерживать людей и, соответственно, выносить приговоры, поэтому количество нарушений нарушений права на справедливый суд резко растет вверх. Далее мы видим право на здоровье, нарушение права. Понятно, что количество политузников выросло в количественном плане. И, соответственно, конечно же, большее количество людей подвергается или лишены права на здоровье. И, кроме того, увеличивается количество людей, тех, которые вынуждены проходить так называемое, скажем, не обследование, а свидетельствование в психиатрических клиниках. И, соответственно, здесь мы видим явные изменения по этапированию. Если 2017 год приравнен практически нулю, то в 2018 году мы видим уже массовые этапирования, и в основном, конечно, это 2019 год. И если в 2018 году насчитывается на несколько десятков, то 2019 год почти 100, то есть 96 таких этапирований зафиксировано. Когда людей или политузников везут из оккупированного Крыма на территорию Российской Федерации. Во-первых, это нарушение международного права, это незаконный вывоз граждан другого государства на территорию своего государства. Во-вторых, мы видим те еще процессы, когда везут снова из Российской Федерации на территорию оккупированного Крыма, дабы добавить дополнить какими-то доказательствами условно или свидетельствами какими-то. И таким образом мы видим, что просто над людьми, над политузниками издеваются, потому что сам процесс этапирования не так прост. Это связано с тем, что их не просто перевозят с одной точки А к точке Б, а они могут пройти несколько точек и, соответственно, посетить ряд камер, где есть заключенные, в том числе и рецидивисты, и общение с ними оказывает определенное психологическое давление. Ну и этапирование еще связано в 2019 году, в том числе и с процессом обмена, когда политузников перевозили непосредственно в Москву, в Лефортово, и, соответственно, оттуда уже переправляли по обмену, если помните, 35 на 35. Я попрошу наших режисерів вивести графіку, яку ми підготували для того, щоб показати більш наявно, що відбувалося по певних категоріях. Так, наприклад, в 2019 році, згідно інформації Кримсько-татарського ресурсного центру, незаконних обшуків
В 2019 році відбулося 86. Ви можете бачити, що в 2018 році, про що говорив наш гість, було 92, а в 2017 – 62. Незаконні затримання в 2019 році 157, в 2018 році 127, а в 2017 році найбільше 286. Незаконні допити, опитування і розмови. 2019 рік 198, 2018 рік 152, 2017 рік 340 випадків. Незаконні арешти та позбавлення волі. В 2019 році 335. Щодо порушень прав людини, справедливий суд, як вже було сказано, цей 2019 рік видався найстрашнішим, найгіршим з трьох. Це 692 випадки, порівняно з 492 випадками в 2018 році і 515 випадками 2017. І, пане Ескандере, тут я хотіла би зацитувати вам міністра закордонних справ Росії, пана Сергія Лаврова, де він говорить, я цитую: «Зараз в Криму все спокійно, Крим розвивається, приїжджайте, дивіться, вже все більше і більше західних парламентарів і політиків приїздять і особисто бачать, що всі розмови про те, що в Криму відбувається якась моторошна катастрофа з правами людини, це просто маячня і вигадки». От така позиція міністра закордонних справ. Мене дивує, що він посилається на західних політиків. І направду такі політики, при тому, що вони є маргіналами і представниками зазвичай якихось дуже маргінальних партій, але тим не менш вони є. І ми бачимо, що немає якоїсь системної позиції щодо подібних політиків в їх країнах. Є засудження, але, послухайте, Російська Федерація прикривається цими візитами для того, щоб декларувати, що все, про що ви тут говорите, що все це маячня, все це брехня, мовляв, люди були, вино пили, по пляжах ходили, ув'язнених не бачили. На ваш погляд, що робити з цією проблематикою, коли ваші слова їм протиставляються оті політики, які приїздять до Криму і розказують, як все там чудово? Ну, здесь однозначно нам нужно проводить серьезную адвокационную кампанию, и адвокационную кампанию мы должны проводить не только среди политиков, но и среди населения западных стран и других стран, что, в принципе, мы и делаем. Мы в свое время инициировали международное движение за деоккупацию Крыма и солидарность с татарским народом, Liberate Crimea, и таким образом мы целенаправленно работали не только с политиками и дипломатами, но и с населением. Так, например, те кампании, которые мы проводили в 2019 году, кампания «Кандидат «Скажи, чей Крым», не только на территории Украины и не только в рамках выборов президента Украины и парламента Украины, но и в выборах Европейского парламента. И действительно, в ряде стран мы писали официальные письма политическим партиям от наших активистов, проживающих в той или иной стране, и, соответственно, мы действительно получали ответ, мы получали реакцию, и мы получали ответы, чей же Крым. Були якісь позиції парламентарів європейських, представників європейського політикуму, де вони говорили, вони підтримали російську позицію? Однозначно. Дело в том, что Российская Федерация, она не спит, и заявления Лаврова, они не случайны, потому что, с одной стороны, любая оккупационная власть, когда занимает какую-то... Пане Ескандере, з нами на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат України, член постійної делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи, і ми його розпитаємо про те, що відбувається в європейських міжнародних структурах. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю. От ми обговорюємо зараз доклад правозахисників щодо порушення прав людини за 2019 рік в окупованому Криму. Я хотіла запитати вас про нещодавну промову Володимира Путіна перед федеральними зборами. Він сказав, це відбулося 15 січня, він говорив багато про соціальні речі, про демографію, але він в тому числі він анонсував зміни до Конституції. І однією з змін було відмова
де юре відмова Російської Федерації від міжнародного права. І з цього приводу, от саме ця теза про те, що російську делегацію необхідно повертати в ПАРЄ саме для того, щоб російські громадяни мали доступ до Європейського суду з прав людини і інших міжнародних інституцій. Оце було таким аргументом, проти якого ви особисто дуже докладно виступали. Ми бачили ваші виступи. І от що зараз, після того, як Росія відмовилася визнавати міжнародне право, рішення міжнародних судів, чи буде українська делегація ставити це питання перед парламентарями? Ну, насправді ми одразу казали про те, що це просто шантаж з боку Російської Федерації, що вона використовує 140 мільйонів своїх громадян як живий щит. І це, на жаль, така терористична тактика. Ну і це все справдилося. Дійсно, це було ваговим аргументом, коли росіян повертали в Парламентську асамблею Ради Європи, що в іншому випадку Росію треба виключати з Ради Європи, і тоді росіяни, громадяни Росії втратять захист з боку Європейського суду з прав людини. Ну а тепер ми чуємо, що дійсно в Конституцію Путін хоче внести примат Російської Конституції над міжнародним правом. Насправді це частково вже зроблено, в них є рішення відповідно Конституційного суду, але вони хочуть ще більше це закріпити. Ну, очевидно було, що нам було очевидно, що Путін, як завжди, обманює, ну а нашим колегам багатьом, на жаль, ні. Тепер вони це зрозуміють. Звичайно, що ми будемо піднімати це питання, в тому числі в ПАРЄ, під час дебатів, і цю тему будемо піднімати, про те, що Росія обдурила фактично їх. Ну, але побачимо, що це насправді дасть. Наше завдання, якби, відкривати очі на такі речі, що ми будемо робити під час цієї сесії, яка розпочнеться в понеділок. Пане Олексію, ще одне питання. Що стосується мешканців окупованого Криму, то вони є українськими громадянами. І ми це розуміємо, що би не говорила там Російська Федерація. І оця, якщо ця відмова від визнавати рішення Європейських судів з прав людини і інших міжнародних інституцій, якщо вона таки відбудеться, то все ж таки Україна несе відповідальність за своїх громадян, які залишилися в окупації. От яка буде позиція, яка має бути позиція української делегації в ПАРЄ щодо цього питання, щодо українських громадян, мешканців окупованих територій, які через російські свавілля будуть, можливо, взагалі викреслені з системи міжнародного права? Наше завдання буде це питання піднімати і вимагати окремих, якщо, ну, по-перше, все-таки ще Російська Конституція на цю хвилину не є зміненою. Якщо це станеться, то, безумовно, ми будемо вимагати окрему доповідь, окрему резолюцію ПАРЄ з окремими вимогами щодо Російської Федерації. Це очевидно, і це те, що ми будемо робити. З іншого боку, хотів би нагадати, що згідно міжнародного права окупант несе відповідальність за територію, яку він окупував, і за тих людей, які там живуть. То тут Україна не має багатьох реальних можливостей, ми це розуміємо. Дякую, пане Олексію. З нами на зв'язку був Олексій Гончаренко, народний депутат України, член постійної делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи. Ми повертаємося до Іскандера Барієва. Ну, пане Іскандере, це дуже цікавий момент. От Росія теоретично, це може статися. Це вже, де-факто, це вже сталося. І є вже відповідні рішення, як сказав пан Олексій, Конституційного суду, які вже говорять про примат Російської Конституції і превалювання над системою міжнародного права. Але тим не менш, це може статися от просто остаточне викреслення Росії. Українські громадяни. Оця вимога, чи має Україна ставити питання про те, що Росія, як країна, яка несе повну відповідальність за мешканців окупованої території, має дотримуватися українського законодавства і міжнародного права щодо цих українських громадян. Вона може як хоче узгоджувати свої питання щодо порушення прав людини в Самарі або в Чечні, але що стосується Криму, це українська все ж таки парафія. Однозначно, я с вами согласен, и об этом говорит международное право, но и в истории известны случаи, когда оккупанты, когда захватывают территории, соответственно, с одной стороны, они пытаются благоустраивать эту территорию для того, чтобы показать международному сообществу, что все там хорошо, что и делает Российская Федерация, строит мост, строит Тавриду, строит больницы, ремонтирует больницы, строит мечети. Кстати, в 2020 году они постараются ввести в эксплуатацию соборную мечеть.
при этом нарушают права человека. И сегодня мы говорим, что именно по религиозному принципу, по так называемому делу Хизбут Тахрир и свидетели Иеговы, как раз это являются превалирующие статьи, по которым сегодня осуждены, и происходят новые, особенно в 2019 году, новые аресты произошли, и массовые аресты. Ну и кроме того, там 3 случая по так называемому делу, связанным с вооруженными формированиями на территории иностранного государства, хотя речь идет об Украине. Теперь, с другой стороны, мы видим, как Российская Федерация активно работает не только на международных площадках. Я сам был свидетелем и участником тех процессов, когда Российская Федерация пыталась создавать фон о том, что Хизбут Тахрир является террористической организацией, несет угрозу, в том числе и христианскому западному миру. И таким образом оправдывает свои действия, с одной стороны, и настораживает европейских или западных политиков к защите именно этой категории политических заключенных, именно по делу Хизбут Тахрир. Третий момент, на который я хотел бы обратить внимание, это то, что Российская Федерация непосредственно работает и вмешивается во внутреннюю политику той или иной западной страны. И то, что проявляются, скажем, появляются такие маргинальные политические силы, но они в том числе и попадают в национальные парламенты, к примеру, как в Германии, альтернатива для Германии, там в Австрии были процессы, в Венгрии мы видим ситуацию, в Италии. Я просто сейчас не буду называть все эти партии, но мы, во всяком случае, проводя нашу кампанию «Кандидат, скажи, чей Крым», я считаю, что благодаря информационной кампании, хоть она и не была такой настолько массовой, но смогли мы среагировать на то, что как раз-таки в Европарламент и австрийские праворадикальные силы не попали. В Польше, в принципе, мы получили более-менее позитивный результат. И, кстати, в Европейский парламент больше прошли представители либеральных партий, зеленых, которые являются потенциальными партнерами и защитниками Украины на международном уровне, потому что сама идеология этих партий именно направлена в этом направлении. Поэтому наша задача, задача Украины, задача общественников, задача правозащитников, задача каждого украинца, какой бы национальности мы ни были, отстаивать наши позиции, как на международном уровне, так и внутри самой Украины. Потому что те процессы, которые сегодня происходят в Украине, они тоже неблагоприятны к тому, чтобы мы могли в перспективе видеть деоккупацию Крыма. А именно деоккупация Крыма станет средством разрешения этих проблем с нарушением прав человека в оккупированном Крыму. И поэтому нам нужно активно в том числе проводить акции, кампании, разъяснять людям, потому что те последние случаи, когда даже молодежь больше привлекала молодежь, даже в Киеве привлекала внимание блогер из России, которая незаконно посещала Крым, нежели их же ровесник, украинец, который пытался четко позиционировать, что этот человек в большей степени преступник и нарушал украинское законодательство и не соизволил публично извиниться перед украинскими гражданами. Поэтому здесь идет такая многосторонняя борьба, и мы понимаем, что Российская Федерация – это достаточно сильный игрок, который имеет ресурсы, который имеет силы, который готовился к этим процессам, потому что вот мне, когда я еще занимался своей диссертацией, попадались как раз-таки больше работы российских ученых об информационных войнах. И как раз я тогда еще задумался, почему мы мало встречаем работ украинских ученых в контексте информационных войн. Поэтому я думаю, что здесь должна быть комплексная работа. С одной стороны, мы должны собирать материалы, мы должны систематизировать, мы должны давать облегченные такие версии, которые четко обосновывают ту или иную информацию. Вот, кстати, мы сейчас разработали, и это будет постоянно на нашем сайте, и мы будем рассылать динамическая диаграмма политических заключенных и преследуемых Крымом. То есть мы четко сделали классификацию политических заключенных на следующие категории. Это осужденные и отбывают наказание в колониях. В большей части это на территории Российской
Российской Федерации. И вот они синего цвета, это 42. Из них 22 это крымские татары. Имеют ограничения или испытательный срок. Это те люди, которые имеют условные сроки. Из них 18 всего, из них 15 крымские татары. Пане Іскандере, я хочу Находятся в СИЗО, в том числе освобожденные или те, которые у нас преследуются. буквально хвилина, я хочу спитати, де буде представлено, крім вашого сайту, де ви плануєте його представити? Во-первых, цей мы доклад? рассылку делаем посольствами, у нас есть прямая связь, в частности, и с рядом посольств, и они просят, чтобы мы им направляли эту информацию, а мы будем отправлять миссию в международные организации. Ну и мы сейчас готовим такой вот отчет системный на английском языке, который будет предоставлен на различных международных площадках. Ну що ж, подякуємо нашому гостеві. З нами сьогодні в студії був голова Кримсько-татарського ресурсного центру Іскандер Барієв. Мене звати Лариса Волошина. Цю програму для вас провела я. І перед тим, як попрощатися і передати слово новинам кримсько-татарською мовою, я хочу нагадати вам підписуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці для того, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших подій в окупованому Криму, а також читати сайт Суспільного. На все добре.